21 августа 1986 года произошла крупнейшая лимнологическая катастрофа на озере Ниос. В результате катастрофы погибли более 1700 человек и нескольких тысяч животных. Озеро Ниос расположено в Камеруне, Центральная Африка, недалеко от границы с Нигерией. Глубина озера довольно внушительная – 209 метров, а его площадь – около 1,5 квадратного километра. Как предполагают исследователи, это высокогорное озеро образовалось в провалившемся кратере потухшего вулкана, который был затоплен поверхностными и подземными водами. Именно с вулканическим происхождением озера связаны ужасные события, которые привели к гибели более 1700 человек и нескольких тысяч животных. Этот случай, названный впоследствии лимнологической катастрофой озера Ниос, произошел 21 августа 1986 года. Тогда за одну ночь погибла большая часть населения близлежащих поселков. 1746 человек так и не проснулись в то роковое августовское утро, а еще около 1000 камерунцев обратились за медицинской помощью. Погибли все домашние животные, птицы и даже насекомые в окрестностях озера. Причиной гибели людей и птиц послужил водоем, точнее то, что скрывалось под ним. Все дело в том, что вулкан потух только на поверхности, но в глубине под озером Ниос сохранялся очаг вулканической деятельности, который вырабатывает огромное количество углекислого газа. Образующийся газ постоянно поднимается вверх через поры в магматической породе. Далее он встречается с грунтовыми водами, растворяется в них и попадает в водоем. В придонных слоях озера Ниос накапливаются ядовитые газы, которые по каким-то причинам не смешиваются с верхними слоями. Газ продолжает насыщать глубинные слои воды, пока какое-то внешнее событие не потревожит это хрупкое равновесие. В тот ужасный вечер что-то нарушило покой озера Ниос. Было это землетрясение или сильные порывы ветра, теперь сложно сказать. Но придонные слои воды, насыщенные смертоносным углекислым газом, поднялись наверх. Вырывавшийся на поверхность гигантскими пузырями газ породил мощные волны, затопившие низины на южном берегу. По мнению исследователей, углекислый газ и сопровождавшая его влага превратилась в мельчайший туман, образовавший холодный аэрозоль. Токсичное облако углекислого газа, который тяжелее воздуха, стало стекать в окружающие озеро долины, убивая по пути все живое. Некоторые специалисты отмечают, что помимо углекислого газа, токсичное облако могло содержать серу и водород. Сразу после трагедии воды озера приобрели красно-коричневый оттенок. После случившегося к озеру Ниос прибыло несколько экспедиций с учеными из разных стран. В результате исследований, проведенных сразу же после трагедии, удалось установить, что кроме людей и животных пострадала и растительность по берегам озера. Листва потемнела и съежилась, как бывает при воздействии низких температур. На основании этого был сделан вывод о том, что газ, выделявшийся из недр озера, при расширении охладился и заморозил листву. Известно, что выделение углекислого газа сопровождается поглощением энергии и, соответственно, вызывает похолодание. По мнению ученых, температура воздуха вокруг озера могла за короткий промежуток времени понизиться до 10 градусов. Оценив весь ужас произошедшего, власти Камеруна озаботились предотвращением подобных катастроф в будущем. Интересно, что кроме озера Ниос, в этой стране есть еще один подобный водоем, также вулканического происхождения, под названием Манун. На нем за несколько лет до трагедии на озере Ниос произошел похожий случай, унесший жизни 37 человек. На этих двух озерах в настоящее время осуществляются работы по мониторингу состояния воздуха и дегазации толщины воды. Она предполагает установку специальных труб в акватории озера, способствующих регулярному отводу токсичных природных газов. Ученые надеются, что эти меры помогут избежать катастрофических выбросов газов и гибели людей в будущем. Друзья, поддержите наш новый проект, подписавшись на канал и поставив лайк.